Good morning, ladies and gentlemen. It is our honor, great honor, to be invited to this workshop. And also it's very honor for me to share our experience and knowledge with all of you to help your Russian patients. So anyway, could you start my slide? I want to introduce AMBIC group. So Asian Novel Bioimaging and Interventional group. So on the background, as you know, cancer of the GI tract is an important cause of cancer death in Asian country, including Japan, China, Korea, or all Asian country. For example, colorectal and the stomach esophageal cancer account these kind of major percentage of the malignant disease. And also, as you know, usually upper GI or lower GI cancer is found in a really advanced stage. But at this time, it is very difficult to give some very effective treatment. However, most of the gastric cancer, most of the advanced cancer always start with a early superficial stage. So it is very important to detect early stage lesion by endoscopy and then treat them in a curative stage. So such kind of background, so we conduct or made a group of AMBIC. So why we have to make AMBIC group in Asian country? Because usually endoscopy workshop is held in the Western country. However, Asia is here and the Western country is here. So it's we are really, you know, far away from the Western country. So to attend such kind of Western workshop, it needs effort, a tremendous effort and the cost and the time to attend such kind of Western workshop. Also sometimes a bit unaffordable by Asian socio-economical situation. And also disease prevalence and interest is different from Asia, from Asia and Western country. For example, most of the Western workshop focus on a Barrett's neoplasia and the ablation of the mucosal lesion. However, we have a more gastric cancer and the esophageal squamous cell carcinoma, and the endoscopy resection is our major treatment method in Asian country. So we have to make our own training group in Asian country. That is a basic concept of AMBIC. So I don't know Russia exists Western country or Asian country, but geographically most part exist in Asia, but maybe politically or society basically exists in a Europe country. But anyway, we are very happy to share the knowledge or experience this time with you. So AMBIC main objective is a promotion of education or training activity in Asian countries. В азиатском регионе. Мы изначально концентрировались на NBI, на узкоспектральной эндоскопии. Однако мы со временем стали расширять нашу программу. Мы говорим о раннем обнаружении рака пищеварительной системы. Также мы говорим о ранней терапии таких раков, чтобы проводить лечение куративно. Наша организация была создана в качестве неправительственной организации в Гонконге. Председателем у нас Филипп Чу, а вице-председатель Ясуши Сано в Японии. И здесь эти руководство нашей группы. Основная задача заключается в проведении обучения и образовательных программ специалистов в сфере здравоохранения, специалистами в сфере здравоохранения для специалистов в сфере здравоохранения в Азии. Как правило,
Мы проводим небольшие семинары локальные и также проводим курсы обучения преподавателей. В 2016 году, вот у нас было такое название, азиатская группа NBI. Однако здесь есть коммерческие элементы в нашем названии, поэтому мы решили изменить наше название с тем, чтобы оно было более нейтральным с точки зрения технологий, более глобальным. Поэтому с 2016 года наша группа называется по-другому. Группа по передовым методам биовизуализации и вмешательств. Здесь вы видите фотографии с наших предыдущих мероприятий. 2013-2014 года мы начали проводить мероприятия и продолжили, проводим их до сих пор. В этом году мы отмечаем 5-летие нашей организации, точнее отмечали 2-3 марта в Токио. Профессор Кенши Яо и Харухио Яо и профессор Исао Таджири, он был президентом японского общества гастроэнтерологии и эндоскопии. Эти все специалисты участвуют в нашей работе. При этом мы привлекаем не только японских профессоров. У нас много профессоров и экспертов из всех азиатских стран. Индия, Китай, Австралия, Сингапур и так далее. Кроме того, у нас есть специалисты по патологии. То есть более 50 экспертов уже участвовало в деятельности нашей организации. Мы провели большое количество семинаров в сотрудничестве с различными местными сообществами специалистов в Шанхае, в Куала-Лумпуре, в Мьянмаре, в Индии, в Мьянме, в Индии. Мы провели всего 93 семинара в самых разных странах азиатского региона. И в августе 2019 года мы также проводим семинар в Маниле. Как я уже говорил, мы провели 93 семинара Анбик, и мы пригласили туда более 4000 участников из всех стран азиатского региона. Расскажу о том, чем мы занимаемся на подобных мероприятиях. Как правило, у нас проводится тестирование предварительное, после чего предлагаются лекции, посвященные NBI и другим методам диагностики раков, рака ЖКТ, и потом мы проводим рак пищеварительной системы, и потом мы проводим практическое обучение. Если у нас есть возможность, мы также ведем демонстрацию в режиме реального времени. И если есть возможность, проводим еще одно выходное тестирование для того, чтобы проверить, как были усвоены знания. Как правило, в тестах проверяются базовые знания и также диагноз таких раков, как рак пищевода, желудка и колоректальные раки. Мы обсуждаем конкретные клинические сессии и также проводим практическое обучение. И, как правило, в заключении нашей работы мы предлагаем сертификат всем участникам нашего мероприятия. То есть наша задача – обучить местных специалистов. При этом важно не только обучить местных специалистов, местных экспертов. Также очень важно проводить обучение тех, кто будет дальше нести эти знания. Для этого мы проводим курс под названием «Обучи учителя». В нашем госпитале тоже проводятся такие курсы для будущих преподавателей. Мы большое количество докторов, ну, не то чтобы очень много, понятно, что количество ограничено участников, потому что мы стремимся больше
больше внимания уделять этому обучению и более тщательно учить будущих преподавателей. У нас, как правило, много экспертов из других стран азиатского региона. И, как правило, развитие медицины очень сильно определяется развитием социальной сферы, финансовой сферы. Я думаю, что иностранные эксперты не могут иногда обучить всех докторов как в конкретной стране. Поэтому очень важно проводить обучение преподавателей, которые будут потом учить своих специалистов уже на местах. Поскольку эти специалисты владеют информацией о местной, локальной социальной ситуации и знают, как лучше всего распространять медицинские услуги и повышать качество социальных услуг в своих регионах. Профессор Кенши также приезжал в Мьянму и проводил там курс для обучения преподавателей. У нас три подкомитета. У нас есть подкомитет по материалам, по моделям и по развитию нашего веб-сайта. Подкомитет по материалам готовит стандартизированные слайды для преподавания, в том числе для диагностики рака желудка, рака пищевода и так далее. Очень важно, чтобы материалы для преподавания были стандартными. Конечно, каждый преподаватель может модифицировать материалы в соответствии со своим опытом, но очень важно подготовить базовые материалы для преподавания. Это одна из задач нашего подкомитета по учебным материалам. Мы публикуем результаты нашей деятельности, выступаем с ними, в том числе на DDW-2015, и публикуем, в 2017 году опубликовали результаты нашей работы в доскопе International Open. Также у нас есть подкомитет, который занимается учебными моделями, с тем, чтобы обеспечить более качественное обучение. Здесь вы видите модель ободочной кишки, с тем, чтобы проводить практическое обучение. Возможно, вы сталкивались с такими обучающими материалами. Может быть, на нашем курсе мы их сможем вам показать. Еще один подкомитет наш занимается развитием интернет-сайта. После участия в семинарах, после того, как мы возвращаемся к себе домой, мы можем получить доступ к нашему сайту и повторить там информацию уже из дома или с рабочего места. Одно из наших достижений за пятилетнюю нашу деятельность. Одно из основных наших достижений заключается в том, что мы опубликовали консенсус, документ, консенсус для диагностики был опубликован в GATT и также был опубликован консенсус по диагностике в Digestive Endoscopy, эндоскопия органов пищеварения. Мы также сейчас готовим книгу по диагностике и лечению ранних раков ЖКТ. Мы также разрабатываем постеры для классификации с тем, чтобы в ежедневной практике вам было проще проводить классификацию. Также в последнее время мы пытаемся реализовывать системы электронного обучения с применением диагностики в белом свете и узкоспектральной диагностики. Профессор Кенши, один из наших ученых, и в принципе, вы можете участвовать в этом перспективном исследовании, оно пройдет в ближайшее время. Заключительный, но тем не менее очень важный слайд. Как правило, вот сейчас что идет? Сейчас идет лекция.
Ну, как правило, достижение лекции очень ограничено. Всего лишь 5% осваивается. Поэтому мы предпочитаем дискуссию в малых группах. Всем, чтобы дискуссия была более интерактивной. Тогда мы видим, что более 50% информации усвоится. Но самое главное, после участия в семинаре вам необходимо будет на практике применять то, чему вы научились. Если вы пойдете таким путем, тогда, возможно, вы усвоите 75% материала и знаний. И наша основная задача, чтобы вы учили других докторов. Таким образом, вы сможете усвоить 90% знаний. Я думаю, что это наша конечная цель, чтобы вы в результате смогли распространять передовой опыт и передавать его на пользу своих пациентов. Большое спасибо за внимание. Спасибо огромное за информацию, которую вы нам предоставили по этому новому проекту. Ну, вопросы у аудитории есть по организации, по целям, по задачам, которые стоят перед вами сейчас как потенциальными участниками этого действия. Если такие вопросы есть, пожалуйста, пару вопросов можно задать профессору Еда. Да, пожалуйста. Спасибо за вашу лекцию. У меня простой вопрос. Если инициативная группа в России, в Ярославле, будет готовить подобные стандартизованные фотодокументы, фото клинических случаев, какой-либо патологии, как можно ознакомиться вот с теми стандартами, стандартизованными, теми стандартами, на которые опираетесь вы, готовя свои фотодокументы и фотослучаев вашей группы Амбик. Как с ними можно ознакомиться? So, as I introduce, we recently published... Как я уже рассказывал, мы недавно опубликовали документ «Консенсус». То есть недавно мы опубликовали документ под названием «Консенсус». Там статья. И в этой статье, да, в этой статье указано, как необходимо проводить фотодокументирование эндоскопических изображений. То есть очень важно не только текст представить, не только описать все словами. Очень важно также хорошую фотографию сделать эндоскопическую, с тем, чтобы описать характеристики поражения и поделиться вашей информацией с другими докторами. Да, у нас это есть, эти рекомендации есть в нашем консенсусе.